Ефремов. Ефремов. Нет, не Ефремов. Я думал, выпустили тебя уже не, из, Думал, тебя из тюрьмы уже выпустили. Нет, нет, нет. Не выпустили? Вы, Еще сидишь? Вы, вы немножко ошиблись. Нет. В чем ошибся? В том, что из тюрьмы не выпустили или в том, что не Ефремов? Не Ефремов. Конечно. А в тюрьме ты сидишь? Я? Да. Вышел уже. Так а за что Чарился-то? Я? За то, что у меня не было визы. В смысле, а ты не гражданин России, что ли? Нет, конечно. А гражданин какой страны-то? Кореи. А ты не русский, да? Я не русский, да. А что по мне не видно, что ли? Да я думал, Ефремов, актер, выдающийся. Спасибо, спасибо. Не, ну серьезно, так прямо подумал, Ефремов. Поэтому, поэтому я вот звоню, сейчас хочу вот спросить: вот, но это правильно или нет, что если виза, там, виза ну, просрочилась день-два, надо в тюрьму сажать или нет? Ты знаешь, тут ситуация очень сложная. На самом деле, по закону предусмотрено за э, нарушение пребывания в стране, куда более суровое наказание – 7 лет расстрела. Это когда было? Это сейчас. Вот буквально вчера вышел, нет. вышли изменения к Уголовному кодексу Российской Федерации, уже подписаны президентом. Ну, просто я вот на ты, ну ты как считаешь, это правильно или нет? Я считаю, это очень мягко. Надо наказывать по всей строгости, так сказать, Пролетарская, со всей пролетарской ненавистью, я бы сказал. Ты знаешь, я вот хочу еще вот сказать одно. Mm -hmm. если вот так это последнее слово, сказать, да? да? А? Ну, это ты ну, хочешь что? сказать последнее слово перед вынесением приговора или как? Нет, я хочу сказать, если как ты говоришь, да, тогда в Южной Корее, сколько вот э, находится вот россиян это, Бля, тогда это всех надо их расстреливать, по идее. Слушай, это же идея. И неплохая. Ну, только сначала допросить всех ну, надо. Ну, я, я вот так думаю. Я знаю, я, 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 только, а ты с Южной Кореи, да, не с Северной? Не, не, с Северной нет. Ну, есть там знак родня, знакомая. Так я вполне, так я, пол южная, так я в нет, ты нет. знаешь, я с твоей идеей вполне согласен. Я за. Mm -hmm. Вот всех под одну гребню. Нарушил, понимаешь, закон. Семь лет расстрелила. Нарушил закон. Семь лет расстрелила. Да, а как иначе? Только сначала допросить. Смотри, если мы так вот рассуждаем с тобой, да, если бы вот мы, вот на самом деле мы так делали бы, да, угу. вообще вот ну, в стране был бы порядок. Согласен ты со мной? Да, я согласен. Чем меньше в России русских, тем лучше для России. А то ж одни ну, дураки и ну, дороги, но посмотри, что делается. Ну, я разве... Я сейчас замечаю, я сейчас замечаю, да, в Корее, блядь, там столько развелось русских, да, это вообще пиздец. Выслать, выслать, ну, выслать всех куда-нибудь. У меня вообще идея шикарная, как тебя зовут? Роман. А что? Ну, чуть... по-русски Роман. Ну, зачем а по-русски? А Чандо. О, Чандо, ну зачем вот это вот по-русски? Есть такая планета в Солнечной системе. Она, вернее, до сих пор она называлась Планетой. А сейчас, ну, Плутон, короче говоря, может, слышал. Угу. Вот. Так вот, по площади. Ну, не в но где-то рядом, да. Но не бывал, на, не бывал на Плутоне, я смотрю. А как, как тебя зовут? Степан Андреевич. Степан Андрей. Хорошо меня можно Чандо. Чандо, я, я запомнил. Чандо, да. Так вот, существует такой планетоид. Плутон называется. Не бывал никогда? Нет. Врать не буду. Вра... Я тоже, к сожалению, не был. Вот не был. Ну, наверное, уже и не полечу, потому что не молод, я и все такое. Так вот, по площади своей поверхности, по площади своей поверхности, Плутон, он примерно, примерно, равен площади Российской Федерации. Ну, без Крыма, и там Луганска, Донецка, вот, без части Дальнего Востока, которая там граничит с Китаем и Скорее. Вот. вот примерно по площади, это вот площадь Российской Федерации. вообще шикарная идея. Раз русским все угрожают, может их всех туда переселить, у них там врагов не будет, будут сами себе счастливо жить. Нет, это неправильно. Степан как Степан Андреевич. Андреевич. На Уране Андреевич на уране поверхности нет. Я бы их а на Уран переселил. На Уране Уран газовый гигант. Не. Это вы говорите, это только мечты, это мечты, но она никогда не сбудется, она... потому что э, сейчас идет вот, натуральным образом. Я смотрю, я приехал, думаю. Ой, я изменять. Зачем я сюда приехал? Хороший вопрос. Мне скорее чухать, да, чухать надо. А чего ты там на я... бед натворил? Ну, знаете, вот насколько я перебиваю вас, да? Это насколько затянется вот эта вот херня, да? Я не знаю, там помогает Америка, помогает там это все, это все херня. Российская армия сильная она, блядь, она не такая вот эта, да? Ну, ну я да, я говорю, знаю, что, знаю. НАТО, не сильная, конечно, вот, вот Ну, естественно, сильная. Это раньше была вторая армия э, в мире. Ни хрена себе. Это сейчас она вторая армия в Курской области. А раньше была вторая армия в мире. Ну, э, а это, это, ну, они панты колутят, но они же сейчас проигрывают. Понимаете? Кто? Я ни за кого. Честно говорю. Вот меня послушайте, я ни за ага. кого. Ни, за Россию, не за э, Украину. Ну, если взять... Ты же говорил, Америка. Чисто взять, они проигрывают. Украина проигрывает. Угу. Но зачем вот эти вот... Э, в смысле, зачем? Я не знаю. Подожди, как это Украина проигрывает? Но ну, За два с половиной года э, вторая в мире армия не взяла ни один областной центр Украины. Где же она проигрывает? А, в Донецке. В, Донецке. в Донецке. Я Донецке? сказал за два с половиной года. Ну, полномасштабного вторжения. В ну, ты... Донецке это была как раз спецоперация. А вот во время полномасштабного а вторжения Запорожье? в Украину ни и одного успока... города. А... Кто? А Запорожье. Нет а Запорожье. сынок, Чалдон. Дело в том, что не в Запорожье, а. ни в а... а... а, а. Запорожье, ни в Херсоне нет ни одного российского солдата. Ни одного. Не в Запорожье, не в Херсоне. Ну, я, я это не знаю. А ну, я ну, знаю. Мне, мне кажется, мне, uh -huh. ну, мне кажется, да, вот я все вот это. Мне вообще это, вот я приехал там, я где то Даже вот я сейчас нахожусь в Нижнем Новгороде, сюда тоже далеко. А кто же его опустил, я вот этот Новгород? Кто же Новгород а? так-то опустил-то, а? Еще раз. Кто Новгород опустил? Как это так с ним? Нет, не Новгород, Нижний Новгород. Так я же говорю, кто опустил Новгород, что он стал Нижним? Был великий, а стал Нижний. Опустили Новгород. Опустили. Не, вы не путаете. Не, вы не путайте. Нет, вы не путайте. Ага. Вот яйца, яйца с легкими, похожи, но они разные. Угу. Они разные. Угу. Это не это, не, не. это вот есть э, великий Новгород, угу. а это не. Раньше Горький. Был. Горький. А Горького опустили и стал а? нижний Новгород, понимаю, понимаю. Ну да, Горький тоже тот Нет. еще, да. Поэтому вот бывает, что вот, яйца с легкими они вообще разные. Разные. Собирается. Так Мы что находим. ж, ладно, ты перескочил на Новгород. А что ж со второй армией мира, которая за два с половиной года боевых действий активных не взяла ни одного областного центра? То это вам так кажется. В смысле, я знаю, я в Белгороде живу. От меня до границы 30 километров. Белый? У меня сейчас боевые действия идут за, за окном. Теперь уже российская а, армия вторая в Белгородской области. Ну, вообще, я, я насчет вот, политики, да. А, я, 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 а зачем да. что утверждаешь? Ну, если ты не знаешь, зачем утверждаешь? Смотри, я тебя сдам в службе безопасности, в службе Божьей. А -а -а. И будешь ты в Смотри, Северной, откуда... и будешь ты Чалдон в Северной Корее. Не, это это вы имеете в виду Северная Корея? Северная, Северная. Мы же не можем тебя депортировать ну... в Южную Корею. У нас дружественная страна Северная Корея, союзник наш. Северная. Корея. Ну а как ты думал, Чалдан? Союзник. Да, да, да. Ну я его, я его тоже вот как сказать, да. Уважаю, Думаю, уважаешь, Корее, да? Но... Да, конечно. Ну, конечно, конечно. Кто же да, не уважает? Кто уважает? Ну, а, например, у вас так было бы, вы бы не уважали или уважали? Я в Белгороде живу. У нас теперь ну, тут. Я у... Понял, у нас я... тут теперь уже запрещают русский язык. Я с тобой под страхом, так сказать, уголовного преследования да? по-русски разговариваю. Все, конец. Ну, значит... Конец, Россиюшки, ну, конец. Значит... Конец. Нет. Не, подождите. Если, значит, приходят украинцы, вы э, поклон делаете и по-украински говорите, да? Если русские придут, вы поклон делаете и по-русски. Я русский уже забыл. С тобой же говорю, под страхом смерти разговариваю по-русски. А -а -а. Я понял. Я понял. Больше вы на э, украинском. Ну, приходится, Но... понимаешь, бендеровцы, же, бендеровцы, Жешь. Они, а они же вот люди solutions. беспощадные, знаешь, вот. кто-нибудь назовет их э, как-нибудь не так, там, второй армией, или еще как-нибудь скажут, не дай бог, проигрываете вы. Ох, они, ох, лютые, лютые, вот это вот распятые мальчики. Андрей, э -э Андрей, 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 Степан Андреевич, Степан Андреевич, Бондаренко Степан Андреевич, Анд да, Степан, Степан Андреевич Бондаренко. Одно, одно, mm -hmm. я хочу, вот одно я хочу сказать, а вот... Я вот, например, не знаю, бель, не знаю. Бель, сразу бель, забыл, бель, да? Бель. Вот, вот сразу забыл. Понимаю, понимаю. А по-корейски э, по-корейски по разговариваешь? Да. Молодец. Чисто. Чисто. А чисто сердечно. А, да, да. А, а как вот, например, иногда спрашивают, говорят, а как ты по-русски разговариваешь? Два года здесь учился. Угу. Два года учился. Приехал в Нижний, это еще 90. Приехал в Нижний э, и сам стал Нижним. Был. Понимаю, понимаю, бывает. Я приехал сюда, почему? Потому что у меня зять был военный. Воен... Ахмат? Не, какой Ахмат? Ну, Ахмат чай. Какой? Ахмат, чай в черных пакетиках. А, не, не Ахмат. А пил не Ахмат, пил Ахмат чай в черных пакетиках? Нет, ни раз, не пить. Купи, купи, в пятерочку зайди, уже продается. С сегодняшнего дня Ахмат в чай в черных пакетиках. Ну, я понял, я понял. Молодец. И, и, вот вас, да? вас не пойму, да, или, или то, или все, короче, да, вот. А ты, ж все п... такой... а ты ж все пытаешься пропетлять, да, кому бы вот это вот аккуратненько, так сказать отполировать. Ох, не, ох, хитер, ты, хитер. Хитер. Не, не, не. Есть такая передача, это как его. Чай, про Адель, сигареты. Про есть передача чай, сигареты. Вот, смотрю, тебе светят. Вот как сидел ты, так сказать, пару дней за нарушение паспортного режима. Вот и носили тебе в передачах чай и сигареты. Да? А вы какие передачи? А, Чалдон любите. Ну как, какие чай, сигареты? Да? Ну, вот, вот смотри, Степан, как. Как, как Бендера идет. Степан, как это Андреевич Андреевич. Да, Степан Андреевич. Бондарен, да, Бондаренко. Бондаренко, Степан Андреевич. Ну, это то же самое, Конечно, да. Конечно, так и Бандера, да? Правильно. Ну то же самое. Я вот я вот смотрю, я вот смотрю. Это бывает, Почему? это бывает. Я а смотрю. что тебе еще предстоит, когда мы переселять Россию на ну, Плутон пять, будем? Один, как один, ты удивишься? Тебе, тебе вот не донесешь, да? Потому что ты ну ты жлоб. Да. Ты жлоб. Однозначно. То есть не хочу отдать Харьков. Вот же он вот же, я негодяй. Вот ты бы был. а ты а а бы, а, а ты бы скажи, ты бы сиул отдал бы Россиюшке. Давай отдадим Сеул. Вот, ну, Давай Сеул. Да, Давай Сеул Россия. Ты. Ты. Что что? Слава да. душа в рай. Ладно, ладно, да, да. А я не знаю, не знаю. Может, Сеул отдать? Mädchen komm hinein, meine Stange, Mädchen komm zu mir, setzen bitte an mein Spiel. <laughs>